пусть живые запомнят, и пусть поколения знают эту взятую с боем суровую правду солдат. И пробитую грудь, где смертельные раны зияют, и могилы на сопке, где тысячи юных лежат. Это наша судьба, это с ней мы ругались и пели, подымались в атаку на взятие той высоты. Нас не нужно жалеть, ведь и мы никого б не жалели. Мы пред нашей Россией остались навеки чисты. Что с того, что я там был? Я был давно, я все забыл. Не помню дней, не помню дат, ни тех форсированных рек. Я неопознанный солдат. Я рядовой, я имерек. Я меткой пули недолет, я лед кровавый в январе. Я прочно впаян в этот лед. Я в нем, как мушка. Ну что с того, что я там был? Я все забыл, я все избыл. Не помню дат, не помню дней, названий вспомнить не могу. Я топот загнанных коней, я хриплый окрик на бегу. Я миг непрожитого дня, я бой на дальнем рубеже. Я пламя вечного огня и пламя гильзы в блиндаже. Я не участвую в войне, война участвует во мне, и пламя вечного огня горит на скулах у меня. Уже меня не исключить из этих лет, из той войны, из той зимой, из той землей, уже меня не разлучить. Thank you.
цветущую весной под небом синим. Широкой, полноводной рекой плывет победы праздник по России, день незабвенной памяти людской. В нем летчики, танкисты и пехота, разведчики, медсестры, моряки, их подвигам за Родину нет счета и нет конца у праведной реки. Россия помнит героев войны. Вы – поколение победителей, пример стойкости, мужества и героизма. Низкий поклон вам, ковавшим победу, за ваш великий, бессмертный подвиг, за вашу силу духа и мужества. Слава! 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 День Победы! Как он был от нас далек, как в костре потухшем таял уголек. Были версты, обгорелые в пыли, этот день мы приближали, как могли. Этот день победы порохом пропах. Это праздник с сединою на висках. Это радость. День Победы, День Победы, День Победы.